Так, все, привет, ребята. Привет. Да, у тебя стрим или просто видео? Всем привет. А, И сегодня мы играем в карту Метель. Сегодня вместе со мной Саша. да, всем привет, да. И да, это карта Метель. Так, Я вообще не знаю, что это за игра, но Саша говорил, что есть отдельно какая-то игра, а это просто... оригинальная. Это Да-да. просто сделали в Майнкрафте. Сразу говорю, перед тем, как мы сюда зашли, эту карту делал вот этот разработчик. Он один раздавал. Опа, это чё? Я не знаю. Фу, алкоголь. Алкоголь говно. Уберись! Это вот этот человек. Ой, это что за мэджик? Это что за magic, сон? Стой. Я понял, почему. Ах, ты че так? Я сейчас вернусь, я сейчас Я вернусь. все отрублю. Ладно. Погоди, Сай, погоди, я починю. Вот один Выкинь этот это. человек делал эту карту. Теперь Да. пошли, Ай, погоди, мы в режиме приключения были? нет. В выживании? Да. Вот это лучше выкинем. Все равно это Да, будет это- честь. Вот, начинаем игру. Стой, а так выживание или Выживание. приключения? А, все, ставлю Вот, режим начинаем игру. выживал. Работа немного Тут затянулась. он даже все Пришлось это возвращаться домой. Да. На улице была метель, я шел Ну, мимо, мы лучше как бы поскорее сегодня вернуться домой. Да, можете поставить на паузу и прочитать. Вот вам полный текст. Дорога шла через небольшой Текст лес. очень большой. Ставьте на паузу. Да, он очень длинный, поэтому я вот так вот его быстренько промотаю, если... Нужно выбираться отсюда. Все, Все. погнали. Блин, а знаешь, какой баг есть? То, что Какой? очень долго грузит этот, то, Нужно что выбираться отсюда. совместная игра очень долго грузится. Блин, я лучше Да. шейдер отключу. А мне с шейдерами нормас. Стой, у А, тебя же они включены. да, я лучше Э, сделаю... Да, они у меня... Я на всякий случай Ванила Плюс все-таки включу, потому что они мне больше нравятся. О, Давай, врубайся отмычка, уже. я отмычку нашел в камере. Повезло. Нифига себе, как ярко все стало с этими шейдерами Ванила Плюс. А ты Нет, говорил, что Нет, темнее очень будет. ярко. Я думал, темно. О, изолента, пила по металлу. Да, изолента. Это возьму. что, круг в Майнкрафте? А как Походу тогда быть? понял, походу, почему. А как взять? На правую кнопку мыши. Но это не все предметы можно брать. Дай мне изоленту, я хочу что-нибудь поделать. Держи. Опа. Это надо провод, вот это Опа. починить. Это что? Надо починить провод. Как его починить? Изолентой. Опа, спасибо. Как там? Да, я пробую. Эй! Да, я пробую. Ну ладно, ПВП! хватит. Погоди. Я хочу разузнать, на какую-то кнопку делается. Я знаю вроде, дай. Давай, клей. Что, не получается нифига? Написано. Что на меня постоянно попадает? Подожди, управление помещением, лифт, дверь. Ладно. А почему, когда я на него не смотрю, он появляется? Когда я смотрю прямо в него, он исчезает. Я не знаю, это баг. Мы не можем им воспользоваться, потому что у нас нет электричества. Ну надо вот это, изолента. Где изолента? Вот, изолента у меня. Может быть, на R? Я все кнопочки попробую дожать. О, я молоток нашел. А может быть... Стой, у тебя какие-то еще предметы есть? Получается молоток, отмычка и пила по металлу. Верни. А, все, спасибо. Так. Вот. Как тебя склеить, а, щадя ты, ада? Ну, походу... А, смотри, что нашел. Сейчас Как ты повернешь? я вот так был. Ты не бей. Ой. Дай изоленту. Забирай. Эх, в окне так красиво. Починил. Надо было без шифта. Вот теперь надо нажать на... Вот. О, возьми в руку
Короче, И тут, нажми ПКМ. внимание, вы должны 4 раза нажать на цифры. То, что вас выкидывает из меню, это нормально. Типа она, я знаю, как пользоваться. Какие цифры? Ну вот, смотри, 8. Тут еще где циферка была. 8. 5, 3. И тут вроде 6 еще есть. Вот, как раз это 6. Погоди. Да, Почему я не могу взять роль? Подожди, вот. Когда я нажимаю на цифру, она у меня сразу же пропадает. Да, себе ю. Убирай. А чё? Это, короче, когда он что-то спалит, он нас током пришибет. Почему мы сделали? О, Получается 6, ПКМ. 8, Чего я не могу это вводить? 3, это 5. Войти. Черт. Что это за Не то шум? число. Саня, беги в камеру. Беги в камеру. Вася! Типа мы еще сдохнувшие. Типа нас... Типа мы в отключке. Типа... все норм. Да, мы типа мертвы. Сань, ты что натворил? Ты чё? Все Так, волнуйтесь. погоди-ка. Погоди-ка. Можете треснуть. Что-то здесь не так. Да, что ты Что скажешь? так? Что ты скажешь? Да все так? Вроде все на месте. Вот, извините, ну прям, извините, но знаете, что я хочу сделать? Я я хочу зайти в режим наблюдателя. Тут житель есть. Вот на него нажимаешь, тут веревка упадет. Лучше не трогай веревку. Давай сюда залетим. Не застревай там больше. А что тут делают жители? И слаймы. Тут как раз этот маньяк. Ладно, Не застревай там больше. заходим в режим Хотя- выживания. Я облечу это место. Все обратно. Ай. А, Как думаешь, на веревку Я нажимать? сдох. Ай, все, нам жопа. что это за записка? Это Почему? ключик, надо находить. Специальный. Стой, а если он придет Знаете, сюда? Он... Если он сюда придет, он это увидит. Да, я знаю. Стой! Ой, это у тебя тоже на экране какая-то фигня появилась? Уберись. Да, только она размазанная такая вся. Ну что ты хотел, Майнкрафт? Получается, ну, нам либо жопа, либо жопа. Но она в любом случае жопа. Ну если То нам же в самое. любом случае жопа, тогда я знаю. Стой, а что ты сделал? Я тебя взял, только ударил. Я маньяк. Ну, ты маньяк. Да, я тебя убил током. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Давай лучше На улице была пропустим. метель, я И, шел кстати, у и меня дул. баг, я в менюшке остался. Продолжить. Нажми кнопку продолжить. Ты чё- Я пытаюсь. Я не могу. Я... все. О, Наконец. Я появился. Вот сейчас меня с тобой не будет. Это нормальное явление. И если ты будешь ходить, то тебя будет тпхать в одно место. Из-за этого можешь что-то делать, ходить, но лучше ничего не бери, иначе багнешься. Я вообще даже передвигаться не могу. А что будет, если я... Ладно. ЧЗХ. Лучше Где попью пока что. находишься? В клетке. Я тоже. Тебя тут нет. Я тоже в клетке, но только у меня тебя тоже нету. Я слышал. Я нашел баг. Тут можно, если постараться, то можно выйти из клетки даже без этого ключа. Тань, аж перезайдем. Или как перевернуться обратно? Я предлагаю, знаешь что? Килл. Олай. О! У Пофиксил? меня отмычка сохранилась. Сань. Ну ладно уже. Все сломалось.
Не, мы Отключиваемся. Не, мы в одном месте. Но мы невидимые для друг друга. Сегодня О! работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и Привет. думал, как бы поскорее вернуться домой. Не дерись. Не хотелось в такую погоду находиться на Сейчас, улице. подождите. Дорога шла пожалуйста, через я хочу небольшой отмычку лес. убрать. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне Питер. показалось, Ты пропустить... ты нажал продолжить, что ли? Угу. О, наконец-то. Ну вы издеваетесь. нужно выбираться отсюда. Я до сих пор... смотри, О, у меня уже отмычка, но отмычка тут. И? Есть. Ань, Что? погоди, дай мне чего-нибудь. Держи. Да, не, дай мне Если что, что-нибудь. надо без шифта нажимать. Вот, молодец. А как узнать, в каком порядке надо делать? Может, тут будет написано? Ключ на пильник пока не имеет функции. Первым делом введите код в панели. Перед тем... У меня на пол локации эта табличка. Она такая огромная. возьми ты ее. Лучше убери ее. Мы кружимся. Стой. Мы кружимся. Давай. Надо, чтобы эта фигня тебя не коснулась. Вот так. Ладно, убери ее. Ну, Таре. убери это. Надо узнать, в каком порядке надо делать, типа, восток. Может, здесь там. написано. Ай. О, молоток. По башке, смотри, бац, Не по надо. башке. Опа, это что за дверь? Тук-тук-тук. О, нажмите ПКМ. Смотри, здесь какая-то записка. Где? Вот тут. Дай мне прочитать. О, меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил побаловаться со мной. Блин, я еще не прочитал. Ключ. Я знаю, но ключ нам не понадобится. Он бил меня током, но что-то отвлекло и ушло. Ой, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Это я знаю, там многие про эту карту. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять их наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что... Блин! Это я открыл погоду. Но мы, в Убери. принципе, читали. Погоди, нет, я еще не дочитал. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Чё Да, я дальше тоже так делать? надеюсь. Короче, что я узнал? Смотри. Просто... блин. 8. О, возьми в руку и нажми ПКМ. Это и давай... Диктуй цифры. Все, которые увидел. Так. Погоди, а где их видеть? Смотри! Я вижу здесь цифру 3. 8. И что там дальше? 3, 5. Дальше. 6, Блин, я не могу найти. Там 6 есть. 8, А, 6, 5, Тут- 3. Войти. Чё? Работало? Да, я отгадал. Смотри, Открывать можно? сюда заходи.
лифтом пока лучше не пользоваться. Тут шпилька есть. Я, походу, знаю, куда шпилька нужна. Тебе Во, я могу забрать гаечный ключ. Может, я вот так могу сделать? Лом. Это что это? Погоди, дай мне. Плоскогубцы. А, плоскогубцы дай мне? Держи. Я догадаюсь, зачем они. Может, они для толчка У меня IQ есть. Погоди. Не, здесь нет ничего, что можно порезать. Порезать! Что-то металлическое. Вот. Плоскогубцами обычно режут что-то металлическое. Ну, я тебе так скажу, тут лом понадобится. Это рукоять кирки. Нам нужна еще вот эта часть, которая каменная, железненькая. Цепить ими. А вот люк какой-то, но я не знаю. Не, ими нельзя. Я их применил, и они пропали. Я, походу, помню, куда ты их применил. Но это я их применил, я не знаю. Опять на полмира эта штука. За что? Так. А можно помыться? А, не, я не хочу мыться. Я чупе какой-то. Может, тут что-то появилось. Погоди. Это, скорее всего, можно чем-то сломать. Кирка. Ну да, потому что, видишь, он даже отличается. Здесь может... Вот, Тань, ты теперь рукоять не... кирки. Вот, тут рукоять кирки. Ты как ты сделал? Саня, отодвинься. Как ее взять? Знаешь что? Ну, Нужно в принципе- сломать. Вот, наконец. Молоток! Молоток у меня был. Вот, смотри. Нужно что-то им отломать. Все. Можно? Все, у меня кирка есть. Знаешь что? Короче, у меня появилась идея. Я вызываю лифт. Вызываю лифт. Это опасно? Он нас услышит, и мы побежим туда, я сломаю киркой этот, и лифт приедет, мы убежим так. Сань. Что? Я знаю то, что это опасно. Давай, беги на этот. Туда. Куда? Где лифт? Где лифт? Беги к беги к кирпичу. Там должен быть лифт. Все, я запускаю. Черт. Что это за шум? Так, подождите. Саня, здесь можно остаться ненадолго? Просто мне нужно... Я не знаю. Уже вот. Все, давай. Что? Застряла? Давай. Она застряла. Баганулась охоту. Все, нам жопа. Точно? Сейчас скажет, ага. И нас уничтожит. Ай, ты чё? Может, молотком? Бац. Вот здесь что-то... Кстати, вот Макс. Я понял. Какой Макс? Ну вот, который пытался сбежать. И он там написал, надеюсь, сейчас могу сбежать. Стой, подожди, что-то его долго нету. Ну, когда, знаешь, что нам придется? Что Нас, там? походу, залагало, но он должен был подняться, мы должны в него сесть и спуститься. Все сначала все по новой? Мы можем либо спектатором, либо по новой. Нет, давай спектатором, а? Ну, Ой, тут летучие мышки какие-то. да, там так и должно быть, чтобы все Будь ты спускалось. проклят! Вот, теперь все нормально. Все, режим выживания. Извините, пожалуйста, за читерство. Просто у нас тут карта сломалась от слова совсем. От слова пошел нах. Это что за проход? Это проход на выход. Стой, туда не иди. Я хочу... Вот тут есть чел этот, который создавал... Вы должны 4 раза нажать на цифры. То, что вас выкидывает из меня, это нормально. Вот, помнишь, там мы цифры тыкали? Вот. То, что у тебя вылетало, это было нормально. Там тоже такая фигня была. Я знаешь, что предлагаю? Какие нафиг цифры? Как тут красиво с шеей.
Вы сбежали от маньяка. Нажмите Shift, чтобы перейти в главное меню. И, кстати, я хочу кое-что очень сильно хочу посмотреть, Что? как выглядит та локация, ну, где мы вышли. Давай. О, Диктатор? спектатор включай. Так, а где сама Ну, карта прикинь, наша? он даже дорогу сделал. И походу здесь скоро будет продолжение. Нет, там, короче, в оригинальной игре Метель есть очень много персонажей. Может, это для следующего этого будет? В следующем обновлении будет новый персонаж, все ясно. Угу. Нет, что-то нету. Ну, Так давай, это в следующем обновлении, может быть, каком-нибудь. давай ты пыхнешься ко мне. Вот, Не, я с тобой краси- прям лечу. красивое прощание запишем. Давай. Эх, ладно. Ну, ребята, Всем Пока. пока. да-да-да. Сегодня Стой, стой, снимали стой, стой, не- Метель. И Да. я сегодня хочу выложить одну прикольную игру. Это Супер Банни Мэн. Может, кто знает, а может, кто нет. Я ее уже снял, я ее смонтировал, ну, почти смонтировал, и вам просто остается только ждать. Да, Саня? Ребята, и, кстати, сейчас Пожалуйста. кое-что я вам хочу Да подожди, у меня здесь кое-какое извинение. Короче говоря, простите за то, что так долго не было видео, просто... У меня ОБС лагал. Муроки. А у меня там вообще всякие куча проблем. Сталкиваем Саню. Саня, Христос воскрес! Сань. Христос воскрес! Христос воскрес! Ты где там? О, Сань, я вижу какую-то локацию внизу. А, стой, я тоже это вижу. Давай полетим туда. А, Наблюдатель. я походу понял, что за место это. Это место, вот это, где домик вот этот. Сань, смотри. А кто тут так жестко лагает? Когда Саня, А. Саня, смотри, там написано не застревать, тут здесь, там больше. А давай не через дверь, а через это пройдем, через стену. Здесь какой-то черный проход тупо. Стой, Блин. стой, чекай. Нам надо сюда. Вот когда мы проходим, Куда? надо... Ты где? Короче, Будь ты если что, проклят! телепортируйся ко мне. Блин, так нельзя. Там эти... Стой, у меня есть идея. Саня, смотри. Сань, стой. Короче, ребят, это не совсем прощание, походу, у нас будет. Короче, Сегодня работа немного затянулась. И давай мне пришлось отлетим с возвращаться домой спектатора ночью. отсюда сразу на улице была карту. метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Ты уже понял. Чё? как? Я хочу- сдох. Земля Нужно влюблена. выбираться отсюда. Врубай спектатор. Включил. И теперь Сань. надо лететь. И лети туда, где выход. А куда? где он? Короче, Он где-то под землей. я нашел. Все, я Где? нашел то место. Телепортируйся ко мне. Давай. Ну, ТП. как-то вот так выглядит место, где вот мы, например, сбежали оттуда, там, короче, стоит куча телепортов. Ага. Так вот, ребят, я сейчас отключу все вот этот текстурпак, который у нас отключал Отключал инвентарь. Все, теперь у меня здесь не какое-то лицо, а нормальный Mojang Studios. Все, погнали. Вот теперь Будем мы смотреть. вот реально прощаемся. Ну, в принципе, прощение мы уже Стой. записали. А что за лодки? Лодки? Это они специально ресурс пак есть, чтобы их не было видно. Но они для механизма. Ладно. Короче, ребята. Всем пока. Да, только